На Щерса мы получили сообщение от дежурного по городу, что совершен грабеж в отношении двух совершеннолетних 9 лет и 4 лет. Две женщины сняли у них цепочки, э, сережки и скрылись на красного и черного цвета. В течение получаса еще поступило два сообщения о таких же совершенных преступлениях на улице Щерса 132 и Щерса 130, и 128. По плану работы «Спираль» мы отрабатывали улицы близлежащие и на улице Чернышевского 9 нами были замечены две женщины, которые передвигались на мопеде красного и черного цвета, которые были остановлены. Вот, внезапно нам потребовалась помощь экипажа, потому что два человека как бы, а вот, потянулся экипаж, который был рядышком. Две женщины были задержаны и вызваны в следственную У них что обнаружено? Ну, мопеди, при них Осмотр, конечно, мы не проводили. Было по приметам, то, что указывали дети, на правой руке шрам, одеты, как указали потерпевшие. Вот. Была следственная картина группа, вызвана, из чего сделали давали Золотые изделия, которые были добыты мошенническим путем, сдавались в ломбард города, в центре города. Мошенническим путем, да? Да, мошенническим путем. То бишь подходили к несовершеннолетним под предлогом, что нужно почистить, помыть золотые изделия. Мама, Мама сказала, обманывали несовершеннолетних, тем самым забирали золотые изделия несовершеннолетних. Скрывались в неизвестном направлении. Обратились уже родители, обращались в милицию? Обращались да? родители в милицию после того, как им сообщили их не дети, либо не совершенно На данный момент сколько у вас есть уже будем говорить информации по потерпевших заявлениях? На, на данный момент, на данный момент, на сегодняшний, на 13.09.14 года, уже 5 потерпевших. Которые обратились, официально обратились обратились за... с заявлениями э, с граждан. Ну, вот родители, отношения... родители. А, и вы конкретно указали данных лиц, которые задержаны по приметам. Они подходят, и даже часть уже опознала. Которые передвигались на мопедах. Мопеды, да. Открывай. Вот они, да? Угу. Как вас зовут? Представьте, пожалуйста, кто? Я не буду представляться, я знаю, кто это. Какова? Выключи, пожалуйста, телефон. Спасибо. То же самое, То же самое да? Сестрада. Посмотрите на меня, пожалуйста. Зачем? Как вас зовут? Оля. За что вас задержали? Не знаю. Не знаете? Хорошо. Хорошо. Закрывай. Защелкнуть. Да. Считай квитанции, сколько их. Двадцать. Это за 4. что за четыре? Это что за квитанции? Ломбарды. да. А ну. Так это что значит, не понял? Ну видишь, только сдали там часть, часть. То есть часть. это то, что они поздавали в ломбард, да? да? И им квитанции дали.

На, на что китанцы что сдавали? Золото, Золото. Золотые все, все на золотые изделия? Да? да, браслет. 7. Браслет. Ага. Ланцюг. Цепочка. Так, 7, 8, 9, браслет. Ланцюг. Ланцюг. Ланцю, каблучка. Обручка. Каблучка. Стрешка, пара, кулон. В общем, все золотое изделия, да? Сколько криптанций? и там один. 18, 18. Вот эти вот. Вот не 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 Вот эти. Вот. Долго вот 268. 268. 14.2. Yeah. yeah. .................. Все, и теперь запись включаем, да? Еще раз. Так, пойду на пенсию буду меня вспоминать. Интервью дашь? Интервью дашь? Интервью? А? Нет. Идем или да? Нет. Ладно, микрофон. Хороший. Хороший, да? молодцы, ребята. Нас бы вызвали. so